Камин на Новый год домой для фотосессии. Это вот начало, подиум вот так сделанный. Тут вот отмечено, где колонны будут. Тут сам очаг будет. Тут такие колонны будут. Как выглядит. Фанера, бруски. Это доска сделанная. Клееная доска, короче, ступенька это. Ну как-то так. Ну вот так вот получается камин. Что-то похоже на камин. Это мы вот фанеру вырезали. Так вот. Щит. Здесь сейчас разметится с той стороны, а так вот вырежется. Вот. Тут тоже бруски сейчас делается, все здесь вот так перекроется, здесь задняя стенка будет. Как-то так. Вот. Что-то типа вот так вот выглядит будет. Подгоняем детали. Выбираем все швы, чтобы было все по фэншую.
Вот такой вот камин получается. Я вот сейчас обработал декоративный антисептик. Все покрасил. Сейчас высохнет все это дело, посмотрим, как будет вот эта поверхность, вот это и вот это вот все. Под лак бесцветный. А остальное будет кирпичиком там. Антисептик покупал вот такой вот. Палисандр. Что-то предназначение для защиты декоративный отдел тирания неокрашенных деревянных поверхностей, дом, забор для наружных внутренних работ не рекомендуется для твердых пород древесины. Лиственница, дуб и т.п. Блин. Так вот приклеиваем плиточку. Так вот раз, и сюда. Такой каминчик получается. Плитка гипсовая, купленная в Леруа Мерлен, недорогая. Сейчас тут доклеим, тут кусочки вырежем, вот так вставим. Здесь еще обклеим, стенка будет задняя. Ну потом покажу уже, когда будет готово, скорее всего. Вот такой вот получился камин.